Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Дева. Второй расклад. Июнь. События на пороге. События с первых дней месяца и знаки судьбы. Мы достанем 3 карты. И месяц май, окончание мая и июнь месяц. Это все добрые энергии. Скорее всего, события конца мая и июня будут увязаны между собой. И вряд ли мы тут проведем какую-то четкую грань. И то, чем вы занимались в мае, плавно переходит в задачи июня. И если в мае, даже астрологически, дело не в картах, вы пытались с чем-то разобраться, прояснить для себя какой-то вопрос, это все идет к тому, что, с одной стороны, это какие-то важные выводы, которые вы делаете, причем не на надрыве, а в более гармоничных энергиях, и определяетесь, куда же я иду дальше, какие возможности передо мной открывают месяц июнь. И для кого-то это будет означать, к примеру, сфера взаимоотношений, вашей личной жизни. Может быть, это и по работе. Вы делаете выводы и что-то проясняете. Или где-то документы. Доброй энергии, как я уже сказала. И я вас хочу пригласить на свой сайт. У меня 2 статьи. Гороскоп на июнь, именно астрологический. Прочитайте. И я думаю, подсказок будет больше. Я оставлю ссылку в описании под видео. И есть также статья, которая как событие до конца 2025 года. Какие энергии на нас будут влиять. И я могу сказать, очень знаковый получается месяц июнь с добрыми энергиями. А вот июль тут немножко другая конфигурация. С учетом, что на время переходит Уран в знак зодиака Близнецы, могут быть метаморфозы, по крайней мере, информационного характера. Но мы идем дальше все же и будем реалистами. Любой расклад не расскажет о личных историях каждого из вас. Мы вместе с вами размышляем, предполагаем и допускаем альтернативные варианты развития событий. Итак, события на пороге. С чем это может быть связано? События с первых дней месяца. И 3 знака судьбы. Первая карта, первый знак судьбы. На что обратить внимание? Может быть, то, что нужно услышать. Второй знак судьбы. Что важно знать. Третий знак судьбы. Перемешаем колоду и продолжим. Что придет на ваш порог? А что уйдет? Выводы, если мы делаем, понятно, от чего-то и отказываемся. Что будет продолжаться? То есть, вот какая-то смена конфигурации. Чем не соблазняться, как подсказка? А вот на что соглашаться, чего не упустить? Или принять во внимание, опять же. И чего опасаться, чтобы себе не помешать. События на пороге. А прощание с какими-то разочарованиями. Прощание с тем периодом, который был словно в потемках. Вы знаете, вы для себя проясните на самом деле что-то такое основополагающее, которое вас вот в этих застенках собственных мыслей раньше удерживало. Вы узнаете, как события на пороге, просто у каждого здесь будет как-то по-своему. Либо какая-то конкретика дня, которая связана с информацией, получением документа. Или какой-то человек, может быть, и ключевое партнерство имеется в виду по работе. Вы опять же можете узнать какую-то информацию. И знаете, вот заканчиваются какие-то надежды с одной стороны, с другой стороны иллюзии. Но самое главное, по 9 мечей это проходит, как знаете, какой-то период глубокой философии, которая граничит с саморазрушением. Ведь нет конкретики в этой карте. Это карта искаженного восприятия, поэтому искаженное восприятие само по себе заканчивается. Какие-то минусы или то, что нам казалось, или то, что мы предполагали, а по факту оно как-то по-другому. Или, если говорим о ненужной философии, да, глубокой на мелком месте, мы могли о чем-то думать, причем, знаете, так глобально размышлять, анализировать, сравнивать с прежней какой-то историей. И вот вдруг это все заканчивается. И совершенно другие энергии приходят на смену вот этой 9 мечей. События на пороге, события с первых дней месяца. Ну, все то, что я сказала, обратите внимание, мои дорогие девы. И для вас вторая половина 2025 года, она открывает новые возможности на последующие годы. Да, скорее всего, в 2026 году где-то нам всем нужно быть к этому готовы.
Все же это у нас год огненной лошади, мои дорогие. А огненная лошадь, если по китайскому календарю мы говорим, это и метаморфозы, это и неожиданности, и это какое-то нарушение прежних концепций. Вот может быть такое. Но даже если происходит какая-то ломка шаблона, это что-то старое, ненужное, отжившее пытается от нас оттолкнуться. Но задача ваша, ну и, наверное, для всех нас будет это актуально вторая половина года, потому что она проходит в более таких гармоничных энергиях, и мы должны к чему-то адаптироваться. И значит для себя отстроить, ну, как какое-то место под солнцем, пусть под маленьким нашим солнцем, но это то место, где мы чувствуем себя в безопасности. Это то место, куда мы приходим, чтобы отдохнуть, восстановить силы. Могут быть и вопросы, связанные с домом, с личной жизнью. Или если мы переведем на деньги, значит, это какая-то концепция ваших заработков. Откуда к вам приходят деньги, откуда они к вам будут в последующем. Было какое-то разочарование, пауза, которая вас словно из седла выбила, да, на время. И вот теперь приходит ваше время. По этой карте, и здесь очень интересная трактовка, это карта колода, не совсем похожа на все остальные, мы говорим повешенный, это карта повешенного. И обычно трактуется, как человек себя сам перевернул специально, чтобы увидеть что-то с иного ракурса. А на этой карте даже не перевернутый человек, он сам держится за перекладину. И вверху часы. Наверное, секундные стрелки, минутные, уже отсчитывают как бы последний этап вашей проделанной работы, прожитого какого-то, ну, может быть, этапа жизни, да, когда нам следует уже написать совершенно новую главу наших последующих достижений. И карта нам говорит, ваше время пришло. Ваш выход, мои дорогие девы, ваш выход на авансцену. То есть уже завершается что-то прошлое, все то, что я сказала по девятке мечей. И начинается совершенно новый период. Период какой-то точки невозврата, кстати, и новая точка отсчета. И это событие с первых дней месяца. И понятно, что старший аркан у каждого проиграется в своей сфере жизни. Давайте знаки судьбы. Вот посмотрите, король кубков. Это карта искреннего человека, который готов прийти на помощь. Может быть, и вы, мои дорогие девы. Просто это как ваша энергетика. Чаще всего это вопросы отношений и деньги. Материализм. Без материализма не бывает уверенности для короля кубков. Может быть, это и конкретный человек, который рожден под знаком зодиака стихии воды, рыба, рак, скорпион, или имеет там асцендент, мои дорогие, правда? Почему нет? Или где-то по луне. Или просто человек находится в этой энергетике. Но по этой карте еще придворные карты двора кубковые говорят о наших близких, о наших родственников. И поэтому у кого-то может быть именно жизненная ситуация, которая касается вашей семьи. Или, может быть, родственников, далеких родственников. И тут у каждого по-своему. С этим могут быть, по крайней мере, связаны, если мы говорим, ваш выход. У кого-то даже вопросы переезда. У кого-то это перезагрузка по части работы. Но ведь, если мы спросили знаки судьбы, первый знак, что ты можешь вот в этих добрых, гармоничных энергиях с чем-то определиться, как и по части взаимоотношений, личной жизни, обустройства дома, быта, так и одновременно по части денег, финансов, новой какой-то финансовой стратегии, доброе время. Вот такой знак судьбы. Второй знак судьбы. Но по пятерке мечей конфронтация. И знаете, вообще, эта карта, ее называют, так оно и есть, где-то конфликта, от первого победа, но самый главный смысл, который она несет. Нужно ли продолжать эту конфронтацию? Ведь мы чего-то не добьемся, если мы настаиваем на своем. И люди словно расходятся в этой карте. И не удалось склонить какой-то своей идее, теме или видению ни одной стороне, ни второй. Расходятся при своем мнении, и дистанция конфликта расширяется. Вот, наверное, первая карта и говорит о том, что какой-то опыт ты уже прежде получил, и для тебя ты можешь свести к нулю, если ты захочешь. Добрая энергия, кстати,
второй половины мая и июня, они дают возможность даже помириться. Или, может быть, если мы видим, что человек конкретный нам полезен, к примеру, почему нет, если по работе или по каким-то делам, значит, лучше договориться или совершить откровенный разговор с глазу на глаз или глядя друг другу в глаза, когда мы понимаем уже точно, человек не обманывает. Может быть, это конфронтация. И, кстати, это часто бывает, когда люди друг друга не поняли. Просто каждый настаивал на своем. А мы ведь встречаемся совершенно разные личности, и причем уже сложившиеся. И сила, она не в том, как каждый будет настаивать на своем, а как мы сумеем договориться, чтобы смотреть в одном направлении. Пусть в какой-то узкой концепции, в узком формате. И ведь часто по пятерке мечей нам жизнь возвращает словно контакт с тем человеком или той персоной, с которой была эта конфронтация или конфликт. Словно мы еще пока не расставили все точки над «и». Это своеобразный жизненный экзамен нам приходится проходить. И когда не было этого конфликта, или когда мы не разругались, в конце концов, не ушли, хлопнув дверью, согласитесь, всегда проще начинать какой-то конструктивный диалог. Поэтому знак судьбы призывает не продолжать какую-то конфронтацию, а, возможно, подумать о конструктивном диалоге. Ух ты, как здорово. Может быть, у кого-то это касается личной жизни, правда. Вы люди очень надежные, мои дорогие девы. Причем для вас, знаете, с одной стороны, какая-то вот уверенность, которая должна быть основана не просто на уверенности вашей, а когда отклик, взаимообмен должен быть такой же. Это вам дает определенные преимущества для себя ощущать более гармонично. Может быть, карта где-то подсказывает, что вы будете пересматривать свое окружение. Может быть, и придется принимать вот эти мудрые Соломоновы решения. А у кого-то это будет касаться именно личной жизни. Но вот посмотрите, по сути дела, для кого-то вот эти все три карты, как знаки судьбы, просто кричат: помирись. Вот есть какая-то история, которая касается именно истории любви. Может быть, взаимоотношения с детьми, может быть, с дальними родственниками, или с вашим другом или подругой. Что-то тут может быть переведено на новую ступень взаимоотношений. Но если мы говорим знак судьбы по десятке кубков, это не только, конечно, карта эмпатии, счастья, радости, но это в целом благополучие тоже. Опять же, вот как отношения и материализм. И все то же самое нам подтверждает карта. Значит, где-то то, что я сказала, оно имеет для вас какой-то вербальный смысл, мои дорогие девы. Давайте узнаем, что же придет. Ну, дай бог. Девятка пентаклей – это, знаете, карта самодостаточности, безусловно, финансового успеха, благополучия, изобилия, процветания. Да, несмотря на то, что энергии такие положительные, но эта карта достаточно холодная, есть определенный расчет. Ну, наверное, беспристрастно все же будем реалистами, надо некоторые вопросы оценивать, не замечтаться. И, кстати, не замечтаться – это значит себя не вогнать вот в эту девятку мечей. Она вот как будто у вас и пытается от вас оттолкнуться. И от этого отталкивания, можно так сказать, начинаются другие какие-то глубинные процессы. Вы сами совершаете какую-то перезагрузку. У вас 2 девятки и 9 по нумерологии. Это всегда перемена. Это пороговое значение между прошлым и будущим. Вот конкретно. Мы спросили события на пороге. И что придет? У вас есть возможность поменять концепцию своего благополучия, что-то пересмотреть. И от чего-то, я так вижу, все-таки не отказаться. И если был какой-то конфликт, его как раз свести либо к нулю, или пусть это даже касается работы. Но, знаете, когда мы более где-то уверены в людях, в каком плане, пусть не на 100%, но бывает же очень часто в нашей жизни, когда человек не разделяет наши взгляды, и он словно не относится пока на какой-то период ни к нашим друзьям, ни к нашим врагам. И вот это промежуточное значение, когда мы как-то красиво должны поступать. Может быть, и вам об этом тоже хотят сказать все три карты, как знаки судьбы, что есть какие-то отношения, которые на грани. И
вот эта грань, она такая зыбкая, знаете, вот не видно. Это где-то строится на уровне интуиции и интеллекта одновременно, потому что мечи всегда интеллект. Поэтому вам какую-то очень интересную придется решать задачу, когда не создать каких-то коллизий, когда те персоны, которые занимали нейтральное положение, они не должны перейти словно в стан недругов, мои дорогие девы. Вот такие энергии. Для вас все должно быть гармонично. И высшие силы, словно ангелы, силы судьбы вам помогают, чтобы именно что-то было сделано очень правильно. И вы себе потом скажете спасибо. Это точно. Каким-то образом вы себе словно поможете на последующий период жизни отстроить новое качество жизни. Что же уйдет? Император. Здесь могут быть не обязательно, что император, да, уходит, ведь это часто олицетворяет наши договоренности в высоких инстанциях. Конечно, иногда конкретного человека говорит об этом карта, который непримиримый. Вот мы часто говорим в наших видео о том, что император. Есть два мнения, мое и неправильно, и, может быть, уйдет вот именно такая непримиримая позиция. И из непримиримого императора вы превращаетесь в мудрого императора. А тот, который готов корректировать мелкие планы, чтобы какая-то верховенственная цель, намерение, оно было осуществимо. И нивелировать какой-то конфликт. Может быть, для вас вы имели такую в своей жизни ситуацию, когда все уперлось в какого-то чиновника. Я такое могу допустить. Пусть не для всех, но такое может быть. Или в какого-то человека, который... Но вы не могли с ним до этого договориться. И значит, вот эта непримиримость тоже может уйти. Или появится совершенно другая возможность взаимодействовать не вот с этим императором, он как будто уходит, да, конкретная какая-то персона. У кого-то уходит руководитель по работе, а у вас с ним не было взаимопонимания. Или, ну, кто-то в коллективе, например, меняется. Здесь вот именно какая-то конфигурация меняется, и она вам помогает. Поэтому я должна сказать... Может быть, это как препоны какие-то по законам, кстати, уходят. И раньше вы не могли этого сделать. Два старших аркана, которые как раз и говорят о перезагрузке. И вот эти часы, как последние минуты, секунды отсчета. И уходит человек, и вместе с ним уходят какие-то проблемы, мои дорогие. Поэтому, если что-то пытается оттолкнуться, будь то люди, будь то какие-то ситуации, отпускайте. Ну, значит, так, как будто по судьбе или как будто даже по закону. И значит, совершенно в каком-то новом ключе, с новыми возможностями вы будете отстраивать свое благополучие. А что же будет продолжаться? Ну, видимо, в течение как минимум июня вы расставляете все точки над «и». И снова нам все то, что я сказала, закрывает дверь в прошлое. Но, видимо, не сразу, не одномоментно, не в один день, а постепенно вы все расставляете по своим местам, так, как это должно быть. И уходит разочарование. Но, видимо, какие-то выводы. По десятке мечей тут у нас уже ничего не продолжается. И то, что я сказала, если что-то завершается, или пусть даже это будет связано с человеком, который принял какое-то важное решение, и вы понимаете, даже... Ну, жалко, да, что-то отпускать. Есть сила привычки, а тем не менее, перезагрузка, мои дорогие. Поэтому есть то, что не сразу, но идет к своему итогу. Поэтому это следует принять. Чем не соблазняться? Знаете, по этой карте и у нас пара. Видимо, все-таки какие-то свои правильные выводы вы должны сделать. И, мои дорогие, вы не должны буквально прогибаться под кого-то. Не соблазняйтесь по этой карте, знаете, быть для всех удобными. Не соблазняйтесь быть до бесконечности понимающим человеком. Очень тонкая грань, правда. У вас выпадают две карты. И, по сути дела, нам уже не раз с учетом короля кубков, королевы кубков и еще и десятки кубков. Нам говорят о личной какой-то истории, и вам придется принимать Соломоново решение в личной жизни. Ну, кому-то из вас это точно. Когда вы не должны себя поставить на второе место,
и одновременно не должны создать какой-то конфликт или, если он уже создался, свести его к нулю. Но не путем того, что вы, знаете, как вот на все соглашаетесь или принимаете все точки зрения. Нет, вы где-то твердью остаетесь для самого себя или самой себя, чтобы себя не пустить в тираж, мои дорогие девы. Вот это вам точно и не время, и не место, потому что это для вас идет какая-то перезагрузка. Мы ведь еще не знаем, с какими ситуациями мы столкнемся дальше. Поэтому не растеряйте вашу силу, мои дорогие девы. Но она должна быть переложена, знаете, как по карте мага, как-то, ну, может быть, даже с элементом манипуляции. Но сделать это нужно красиво, элегантно. Так, чтобы и овцы были целы, ну и волки были сыты. И вы были в порядке, вы были счастливы. Вот такая для вас задача. И я уверена, у вас хватит и знаний, и умений, и силы, терпения. Девы могут все, если поставят перед собой какую-то задачу. И сдачи 1001 способ вы точно найдете. На что же соглашаться? Ну вот все то, что я сказала. По королеве мечей идет прообраз Юдифи. Ну, конечно, мы знаем, что как отрезала, так отрезала. Поэтому и в историю вошла. Не останавливаясь подробно. Но на что соглашаться? Это такие очень... Интеллект, опять же, да? Интуиция, очень рациональная энергия, умение хранить молчание, уметь хранить самого себя или саму себя, надеяться только на самого себя и одновременно какой-то шаг очень важный, который будете предпринимать вы именно в июне, для вас раскроет новые перспективы. Может быть, кто-то из вас. Это как новая роль, позиция ваша в обществе. Может быть, это будет карта ознаменовывать, что вы создадите какой-то на самом деле шедевр, смотря чем вы тут занимаетесь. Рост вашей популярности. Может быть, это будет какая-то ситуация даже по работе, когда конкретное лицо, которое вам вставляло палки в колеса, уходит, и вы свои таланты можете раскрыть. Или, мои дорогие, пусть это не будет связано с конкретным лицом, персонажем. Энергии меняются. Нам ведь об этом говорили в самом начале. И значит, себя выразить наиболее полно, наиболее как-то грамотно. И вот эти самые возможности к вам еще вторично приходят, на что соглашаться. Тут как будто придется вам на самом деле принимать Соломоново решение, потому что все неоднозначно. Может быть, и вокруг какая-то ситуация зыбка, но именно вы мыслите наиболее правильно. И было бы ошибкой согласиться с точкой зрения одновременно других людей, пусть они близкие, но они не видят пока того, что видите вы, того, что знаете вы. Или, мои дорогие девы, вы знаете, по сути дела, здесь у нас эмоции, чувства, а здесь у нас практик, материалист, интеллектуал, тот, который готов действовать в одиночку, но и он в одиночку приходит к победе, и эту победу не заберет никто. Вот такие непростые энергии. И это интеллект, ничего общего не имеет, или интуиция, мы говорим, с глубокой философией на мелком месте. Потому что это где-то шаблон сознания. И важно для себя правильно понимать. Наше сознание – это где-то сродни привычки. Это то, к чему мы привыкали годами, может быть, да. Это уже какая-то долго тянущаяся ситуация. И наше сознание, вот представьте, это как своеобразная программа в компьютере. Когда мы сталкиваемся с какой-то ситуацией в жизни, наше сознание пытается проанализировать, и исходя из того, с чем мы сталкивались прежде, и давая нам подсказки, как мы должны действовать дальше. И фокус со знаком минус заключается в том, что даже сознание, оно беспристрастно где-то. Так вот, даже наше сознание, несмотря на то, что оно как будто, или вот эта программа написанная, и есть знание о том, что если будешь поступать вот определенным образом, то это закончится минусом. Но это же программа, и поэтому нас пытается собственное сознание увести именно к этому самому какому-то паттерну, мои дорогие. И вот будет важно не согласиться на что-то. А если мы говорим об интеллекте, это как высший разум. Так вот, повторюсь, интуиция – это связь интеллекта и прежнего опыта. Но
не в шаблонном подсказке или в шаблонных подсказках сознания, а в холодной ситуации, в холодном расчете. Много философии, но у вас такие карты. Чего опасаться? И все то, что я сказала, правда, выходить вот из какого-то периода ограничений ваше время пришло конкретно. Это карта великой мощи. Нам говорят, ты уже накопил какую-то силу или накопила, да, но сделать это нужно элегантно, красиво, так, чтобы себе не навредить. И вот эта девятка жезлов в герметической колоде Таро – это карта великой мощи. Но мы должны хорошо подумать, куда же мы нашу силу, мощь применим. И карта нам говорит, в каком-то деле вопросе ты уже сделал все, что мог. Уже какие-то итоги ты подвел. Может быть, на какой-то период времени ты оказался словно за этим забором. Возможно, это вы сами где-то этот забор выстроили. Но теперь пора выйти из периода ограничений, построить совершенно новое качество жизни. Но делаем мы это аккуратно. Наш герой и всегда по девятке жезлов – это воин. Чаще он даже, если вы вспомните классическую колоду Таро, с перевязанной головой, потому что где-то там уже не то грабли нашел, не то уже шишек набил. И вот этот его величество, прежний опыт, он не должен повториться. Поэтому и человек аккуратно раздвигает этот забор, да, видите, и выходит, делает осторожный шаг вперед. Мы уже не можем находиться за этим забором. Но если мы говорим, чего опасаться, поспешных действий или повторение какой-то прежней истории. Если мы говорим, ты сделал все, что мог, не притягивайте, не пытайтесь, наверное, как в одну реку войти дважды, или повторить какой-то печальный опыт, думая, что вот теперь у меня на это хватит сил. Нет, мы все-таки идем вперед. И поверьте, мои дорогие девы, тем, кому с вами по пути, или тем делам, которые как по судьбе, вот именно вам, ну, наверное, предписано в небесной канцелярии решать, вас это все догоняет. Перед вами пространство открывает как раз возможности каких-то правильных действий, когда силы попусту не тратятся. А есть такое в вашем знаке, когда вы люди надежные, даже по работе, могли предложить какие-то вам проекты или работу, наобещать там, к примеру, с 3 короба, и вы в это уже включились, тянете вот эту тележку, да, воз какой-то, а бонусы получает кто-то другой. Ну, самые разные, наверное, выводы, когда вы сделали в каком-то пункте своей жизни все, что могли. И вот теперь какая-то перезагрузка и выход из периода ограничений и разочарований. Но сделал шаг и смотрись. Все же это позиция, чего опасаться. Какая-то скорость. Тут на скорости, ну, вряд ли будут приняты какие-то мудрые решения. А весь наш расклад, по сути дела, это только о них. У кого-то и в личной жизни, у кого-то по работе, а у кого-то все вместе, мои дорогие девы. Буду благодарна вашим комментариям. Но это конец месяца, уже июня. Если вы не забудете, зайдите на канал, черкните пару строк. Перекладывайте на себя, я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.